Добрый день, уважаемые зрители. Рассматриваем ваши мистические истории. Добрый день, подскажите, что у нас стучит по ночам? То в окна, то в двери, то по чердаку кто-то ходит. Мы уже так измучились, хоть с дому беги. Вызывали батюшку, он посветил все, с кадилом ходил. На день все улеглось, а потом по новой, давай нас мучить. Снова позвали батюшку, он все сделал, но в этот раз не помогло. Не ушла нечистая сила. Соседка сказала, что под нашим домом вроде бы 100 лет назад была братская могила. Большевики порубали несколько семей кулаков. Но это только легенды. Дом мы тот покупали у пожилой женщины. Ее сын к себе забирал. Она нам ничего такого не рассказывала. Но соседи говорили, что этот дом строил муж этой пожилой женщины. И он, естественно, давно умер. Посмотрите на картах, что нас мучает каждую ночь. Светлана, глазосерая, 48. Это детская карта, возможно, там были дети вот захороненные, раз там слух такой идет, что семья кулаков, ну, семьи кулаков, вот детская карта. Вот они застряли в эфирном плане и никак не могут ни туда, ни сюда. Вот, не перерождаются, и, конечно же, и воплотиться не могут в физическом мире. Вот, и не могут выйти выше, подняться выше, в астральный мир не могут подняться. Это вот детская карта, вот они не дают вам покоя. Именно вот больше детская карта выпадает. Тут они как бы вот наносят вам психологические такие неприятности. То есть они сейчас играют роль таких как бы шумных духов, можно так сказать, шумят. Вот какой совет от высших сил, что тут делать? Ну, они считают это место своим, поэтому это может продолжаться. Может быть, вы как-то связаны с ними. Может быть, ваши там бабушки, дедушки, прадедушки, там вот как-то где-то ниточка ведет. Вот кармически вы могли быть связаны. Может быть, даже с гибелью вот тех людей. Вот те ваши предки какие-то могли быть связаны, поэтому это вас мучает. Вам нужно все-таки поменять дом, уйти оттуда. Вот, сделать все, потому что с другими людьми такое может не происходить. Если они будут связаны с ними каким-то образом, какими-то кармическими узами, то это с ними может не происходить. Вот, а вам лучше этот дом поменять, потому что оно будет все равно продолжаться. Вот, чтобы вы там не делали, оно будет продолжаться. Поэтому единственный совет здесь – поменять жилье. Все, всего доброго, до свидания.